У меня сейчас есть очень сильные украинские инвесторы, которые помогают. Молодые очень, но очень активные И для закончения я буду говорить, как я встретил этот, этот человек. Они два братьев из Карковы. И когда мы встретили, они, их, их дядя читал книгу «Первый оригинал» он пришел на презентацию, потому что их семья из Кутор Михайловский. Это на Йомпольский район, где был очень большой сакарный завод в семье, и недалеко от Глукова. Но сейчас семья живет половина Киев и половина Каркова. Но эм, дядя пришел и говорил, очень важно, что вы будете строить мои племянники. Ну, они 39-36 лет, очень активны, но они Карковы. Нет проблем, мы организовали. И мы встретили в Глукове. Они говорили меня, но ну, ваш план очень интересный для нас, потому что это будет давать очень много местной работы. Я Глуковский район, я Ямпольский район, где вся эта зона чуть-чуть опасная, где не, не, немножко возможностей, недостаточная возможности работать есть. А я говорю, ну почему вы так хотите помогать? Я говорю, ну очень легко. Десять лет назад жила наша бабушка, наша прабабушка, но она была 100 лет. И с нее мы делали генеалогические деревни семье. Ну, они помнили, что она, она показывала ну, все. И она говорила нам, что э, гордость эта семья, это, это, семья, это что, э, но семья это ситенко тоже там. Гордость этой семьи, это что все мужчины в семье работали на сакарном заводе Терешенко. И ее отец, ну отец этот, прабабушка, был э, молодой финансист, который занимался первой э, сакарный завод на кутор Михайловский. но потому что он был так талантный, семья, мои родители отправили ему в Киев, и он руководил все, э, как финанс-менеджер, всю группу заводов но он был еще молодой, и очень, э, семья была очень горда от этого. Что но ну, когда я встретил правнуки -пра этот, этого человека, они говорили, ну вам, если мы можем вам помогать, участвовать в вашем, мы только рады. А мы делали, и я могу говорить, что это был очень-очень успешный этот год уже, и будет еще, один больше в следующий год, что мы купили Груковский пенкозавод, а мы тоже месяц назад купили на Житомирщине эм, Вородарс-Воринский линозавод, который будет очень мощный завод, который мы будем тоже э, переремонтировать. Что это чуть-чуть странно, что сейчас на месте, точно на месте, где были сахарные заводы, будут линозаводы. И, и, все развитие как каска, я могу говорить, потому что мы очень мало делаем, это все, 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 все летает. Что я могу говорить, что это 10 лет в Украине, это меня только плюс и, и очень надеюсь, что э, потому что конечно у меня жаль, э, что очень много украинцев хотят жить за границу, они хотят уезжать из страны, и специальной молодежи я очень много встретил, там, сегодня еще мы встретили студентки здесь ума очень много хотят, думают, что там солнце более ярко, там э, все, все, более красиво, там все, все, легче. И я вижу, как живут мои дети, как тяжело получить нормальное место работы. Ну, один инженер, другой финансовый аналитик, но с, тоже тяжело там, для молодежи Франция получить работу. И когда я... Но для меня это, это, конечно, жаль, потому что я знаю, что здесь страна очень нужна, молодежные и они живут они хотят ехать за границу а в Париже есть э, сейчас есть украинский церковь но ну, это греко-католический церковь который э, находится на в центре Парижа недалеко памятник Тараса Шевченко и там э, сейчас э, в воскресенье утром приедут маршрутки из э, Киева или из Львова, они э, продают горилку, продают картопли, э, э, все как, потому что все это из Киева. И они ждут, ждут, маршрутку приедут, и они могут купить а, э, украинские картошку, но до центра Парижа. И этот э, эта церковь очень-очень активный. Когда если чуть-чуть опаздываете, опаздываете, вы, вы будете на, на тротуар, потому что это уже полный. И там очень, очень хорошо занимаются там э э людей, и э есть тоже э и возможность для детей учить украинский язык, и все это это очень это очень хорошо. Но у, у людей есть ностальгия. Они живут в Париже, потому что они так хотели. Очень много пришли, тоже неофициальные, без документов. Но они здесь как диаспора живут. Но это интереснее, потому что я тоже посмотрю русский церковь. Есть тоже очень красивые, ну там красивые золотые купола, иконы красивые там, ну пустой, пустой. Никто, никто не будет на службу, Очень мало людей приедут. Это очень грустно, это очень. Но украинский церковь живет очень хорошо. Людей приедут и сильная ностальгия. Есть тоже люди, которые говорили мне: "О, вы так повезло, что вы живете в Киеве." Ну, кто украинец, кто француз, но это, это, это ситуация, есть ностальгия. И почему они хотят жить за границу, я, я не понимаю. Здесь, мне кажется, что очень нужно э, все людей, что они будут могут помогать, могут работать. И чуть-чуть э, надеюсь, что э, эта история полна, и этот, э, который я, я разговариваю на этой книге, будет демонстрировать, что это возможно делать. z suma sumady. To wtedy wtedy kiedy ja przychodzę z, ja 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 z z front, ucin ma dengi byli, ponieważ ja absolut pewnie udeger po je devenou ucholis Izukraina i um mi biriu tina bitna równa frontier musieli. Z bez dengi, bez silnej pomocy, bez to, że mówi języki z началом Сейчас есть чуть-чуть уже успех, можем так говорить, Но, что я очень хочу, чтобы молодые украинцы могут читать и могут говорить, что они могут делать. Но надо искать ниш, надо чуть-чуть очень инновативный говорить. Но это все возможно. Сейчас это генерации интернет, есть очень много новых новостей, есть тоже экология, зеленая химия, зеленый, все тоже очень нужно. Есть новые источники энергии. Это не только нефть и газ. Это будет сейчас много более интересный, более, более адаптированный для, для Украины. Что очень надеюсь, что все, все ради людей, которые хотят работать на этот на этот новый, новая экономия могут могу делать и, и будут делать чуть-чуть более эм, серьезный эм, после читать этот книгу, если возможно. no, też mogę powiedzieć, że mój, ta koncze kniga, już mój pierwszy oligarf poучił małych i absolutnie nieoczekiwanie, mój już dzieliły 6 i będzie teraz ukraiński wariant. Minister Kultury Ukrainy давал наш издательству нашу маленький грант, для переводить na ukraińską языке i. Эм, и они будут купить 3000 тысячи экземпляров для библиотек, что э, будет тоже по украински будет. Э, и у меня есть какие-то авторские права, которые я мне очень нужно что мы организовали фундации, для использовать этот авторский права. Били тоже начала очень, очень маленькие очень маленький сумма деньги, но мы начинали помогать больницам, которые родители строили в киеве для. Сейчас кардиохирургия центр для детей, бесплатный, конечно, для детей. И я беру очень рад, потому что люди читали, и так есть очень много э, друзей, э, знакомых или незнакомых, которые хотели тоже помогать. Что этот фонд тоже чуть-чуть развития И я думаю, что э, мы можем делать скоро э, интересные, интересные вещи, интересные, заниматься интересным объектом. Для меня, конечно, самая более важная цель фондации ⁇ это перестроить э, могила моего родителей в Лукове, потому что там в э, 1918 году была профанация. Э, они открыли саркофаж, открыли могила, все разрушено. После этого, э, конечно, советский власть не брал внимания на это, они только песок отправили и, и новые пленки там остановили. Потом была война, был очень тяжелый момент, что сейчас мне нужно перестроить этот последний резидент семьи. Плюс есть член э, семьи, который, как, как вы знаете, э, находится на другом месте. Есть на э, искривско недалеко от Белопиля, там э, маленький некрополь, который э, находится на чуть-чуть э, тяжелом состоянии. А есть тоже, потому что была революция, много членов семьи, которые патроны или на Монте-Карло, или Франция, или Швейцария, но они находятся один, и, и я буду очень рад, если наша фондация может собрать все обратно и все, все делать красивее, как можно. Но это тоже цель фондации. Но вы почти все знаете. Если есть вопрос, я буду, буду очень рад ответа. Мы брали вам, но первый я думаю, что вы уже знаете, но не знаю, все. есть и новые книги в поисках клада семьи Терешенко, но вы уже понимали, что клад не было. Но клад это, или может быть, есть, но есть для всех. Клад, клад семьи Терешенко это только факт, что лучше Народ мира живет на лучшей земле мира. И есть очень много перспектив и возможностей. Этот клад это откладывается для всех. Это не только для, для нашей семьи.